шахты, где многотысячные коллективы. И следующий вопрос, с которым мы не можем согласиться, почему Украину завозят неконтролируемо много угля и по более высоким ценам. На отечественный уголь цены сбили в два, в три раза, на как угли, на энергетические угли в два раза. Закрылись предприятия, которые работали легально, мощные предприятия, и где собственники не получали деньги воз с госбюджета где собственники не грабили государственные шахты, а наоборот вложили свои деньги и взяли закрытые шахты, их восстановили вот такие предприятия сегодня остановились поэтому я еще раз обращаю внимание уважаемые государственные мужики работники кабинета министра уважаемый премьер-министр вы исполнительная власть мы ждем от вас реакции на ту ситуацию, которая сложилась в угольной промышленности. Отрасли нужна реальная помощь, а не просто обещания и тому подобное. Не надо тешиться тем, что рекордно шахтеры нарастили добычу в прошлом году. Нарастили себе убыток.